Всем здравствуйте! Мы купили вот такую вот печь. Печь называется Теплодар. Так. Вот тут чуть-чуть видно, Теплодар написано. На ней есть варочная поверхность. Вот мы ее проверяем. Сейчас что-нибудь приготовим. Печка выглядит вот так вот. Трубу мы сделали вот так. Ну, трубу надо вот этот вот уголок выкладывать кирпичами, потому что она очень-очень сильно нагревается. Вот так вот печка выглядит. Сперва, конечно, она чуть-чуть подымила, потому что масла, краски, все это выгорало. А так тепло, хорошо. Сейчас на улице еще зима. Снега очень-очень много. Но в доме уже, можно сказать, тепло. Дети уже без курточек. Так что печка делает свое дело. Тут есть задвижечки. Это чтобы стекло не нагревалось сильно. А это поддувало. Ручка легко, в принципе, работает. Поднимаешь кверху, дверка открывается. Также и закрывается. Легко, в принципе, ничего сложного нет. Сковородка уже нагрелась. Можно уже что-нибудь попробовать приготовить.